Постоянно они повторяли этот пиздил, пиздил, пиздил. Значит, мирное соглашение. Некоторые подумают, что речь идет об этом мирном герцоге, который Ну Говоря простым языком, Зеленский поплыл. Как сказать, собака, укусившая своего хозяина, она, ну, она дальше будет кусаться. Мы понимаем, что это его характер афериста. Возможно, мы сейчас увидим санкции против окружения Зеленского. Трамп вел себя, ну, буквально, как м, шут гороховый. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це, звісно ж, ваша улюблена програма Елексир молодості та заряд гарного настрою. Це розбір російської пропаганди і наша з вами їм відповідь. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Ми підтримуємо збір для 47-ї бригади, збираємо гроші на автівку, яка буде їздити. Курською областю і допомагати нашим військовим нищити ворога. Посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Не забувайте нас дивитися, слухати і обов'язково підтримувати нашу армію. Постоянно вони повторяли цей пізділ, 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 значить, мирне соглашення. Вот которое там звучало ще надіюсь нас, діти не дивляться. Не, ну, они все время говорили. <свят> долг, не, долг, да, я, я понимаю. А, на особенности русского языка. <свят> ну, <но>, извините, <свят> да, слов не, не все поймут пис-дил, <свят> как надо понимать. <свят> ну, так они всюду говорили, постоянно рассказывая. <свят> пока. Некоторые подумают, что речь идет об этом мирном герцоге, который пис-дюк. Вот, но, но, но в итоге... <свят> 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 ну, это не мы придумали. Зеленский, <свят> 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 делал пис-дил. <свят> Только делал шутки шутками, но я так понимаю... І увесь цей час російській пропаганді було дуже приємно і зручно перекручувати факти. Ну, мовляв, припинення війни не хочуть українці, та не хочемо. Я не можу заснути, щоб мене не бомбили. Ці трикляті шахеди. І я просто не уявляю собі життя і не хочу уявляти без російських ракет, які як манна небесна падають на моє місто і не тільки. І звісно ж, найпрекрасніше, що може із нами статися, це російська окупація або існування лінії фронту. Все абсолютно логічно. Але і росіяни і американці весь цей тиждень тягнули наче з нас прикол, що ми проти всіх перемовин. Президент Зеленський сказав. Окей, okay, Google, ви хочете, щоб ми зустрілися. Ви хочете, щоб ми поговорили? Ви хочете самі пересвідчитись, що росіяни не договору Давайте це зробимо. Вже навіть назначено на наступний тиждень зустріч в ріаді, тобто в Саудівській Аравії, і це той самий час, ще, коли американці зможуть особисто переконатися, що росіяни ні на що не згодні. Як там виходить як каже Лавров? Ми маємо пересвідчитися в тому, що знищені першопричини війни, які саме існування України і українського народу. Дональд Трамп, скоріш за все, робить ставку на припинення вогню по діючій лінії зіткнення. А росіяни кажуть, ми нічим поступатися не будемо. Ми все записали в свою конституцію. Тож хай нам американці і Дональд Трамп тепер покажуть майстер-клас, як вони будуть спілкуватись із росіянами. мы все в очередной раз убедились что зеленский абсолютно не заинтересован в мирных переговорах что это ну, так называемая его истерика может быть не в таком сценарии но была запланирована им заранее с тем чтобы каким то образом сорвать э, планирующиеся переговоры и сорвать их самое главное это наступление мира для них, для всех, для этой шайки, это сравнительно гибели, причем не только политической, но и, в принципе, физической, как, как людей, потому что они натворили делов-то огромное количество, утопили в крови страну, видя и понимая, что Трамп не идет на их уловки по затягиванию конфликта, по затягиванию переговоров. Они вот решились на такую в прямом смысле слова истерику, но тем не менее, конечно, в итоге это тоже пошло не по их сценарию. Они действительно были там изнасилованы, как написал один из подписчиков моих э, на канале. Это не моя формулировка, но она мне очень понравилась, что до этого в овальном кабинете имели только Монику Левински. Вот в данный момент у нас господин Зеленский... Как показывает подумал... опыт Павел, как раз отвечая вашим подписчикам, Левинский имела Клинтон по всем как говорится, статьям, учитывая, как ну, она себя да. сейчас чувствует. Да, это так. Да, ну Но я имею в виду сам факт физической близости. Вот, ну вот сегодня, вчера, точнее, весь мир увидел примерно вариации на ту же самую тему. Опять же, в очередной раз господин Зеленский показал сущность э, пубертатного подростка с окраины города, который абсолютно случайно на пене истории э, оказался во власти. Как бы ты ни относился лично к Трампу, ну, вести себя нужно подобающе. Как они это называют, эмоциональная дипломатия, но, на мой взгляд, это никакая не эмоциональная дипломатия, это абсолютно невоспитанность, э, неумение себя вести но ну, это абсолютно не уровень лидера страны, конечно же. Вот даже госпожа Маркаровой э, послиться <связывая> Соединенных Штатов Украины стыдно за своего э, руководителя. Она прячет лицо, да и в ужасе просто находится. Но там действительно я думаю, всем здравомыслящим гражданам Украины было стыдно за своего президента. Да, нет, думаю, что <связывая> не всем. Я, я же говорил про здравомыслящую часть. Понятно, что есть определенная категория людей, и, к сожалению, достаточно большая которые оболванены просто пропагандой, они будут до последнего сейчас свою просрочку холить или леять. Но на самом деле приходят сведения о том, что Ермак уже тоже подыскивает нового себе, ну, в кавычках, патрона, понимая, что, ну, говоря простым языком, Зеленский поплыл. Как сказать, собака, укусившая своего хозяина, она, ну, она дальше будет кусаться. Поэтому, конечно, ему, ну, скажем так, дальше политическое будущее, мне кажется, сокрыто. Вы заметили, да, что все ждут реакции Путина? Ее пока нет. И я понимаю, что характерные зарисовки, мемы, где наш президент сидит и ест попкорн в ожидании, да? ну, Вот это самое страшное для них. Нет реакции от, от российского президента. И, и это правильно, Марат. И не нужна реакция нашего президента да, на вот эти истерики. Потому что, ну, зачем? Зачем? Он абсолютно... Мы уже неоднократно видели... Наш президент доказував о тому, що він не розмінюється по таким мелочам. Ну і уявляйте, яка собі історія. Всі російські пропагандисти понад тиждень смакують, облизують, деталізують, розбирають зустріч президента Зеленського в овальному кабінеті. Слухайте, а давайте поговоримо про Путіна. Аж а що він? А з ким він, а куди, а де? Ні не був в Америці, Ай, як жалко. Багато років та да, в ізоляції. Ой-ой-ой. Ну, звісно, тоді давайте обговоримо зустріч Дональда Трампа і президента Зеленського. Річ в тім, що абсолютно увесь західний цивілізований світ, всі лідери, президенти, прем'єри суспільства, навіть американці на різних каналах висловили свою підтримку президенту Зеленському, сказавши про те, що в цій ситуації. Ну, були, м'яко кажучи, неправі американці, сторона, яка зустрічала, бо більше президент Зеленський не вибачався. Він сказав, що склалася прикра ситуація, і ці слова так потішили Дональда Трампа, що він вже все знову любить Зеленського і знову каже про прогрес у домовленостях. Тож скільки б російські пропагандисти не розповідали про неадекватність президента Зеленського, про бажання його заробляти гроші і так далі. Більшість Людей западного света на нашем боте. Мы не одни, и одни на поле боя не будем никогда. Чтобы удалиться со своими советниками и задуматься о том, что произошло, оказалось, что у него такого потенциала просто нет. У него нет такого потенциала задуматься о том, что произошло. И он продолжает осуществлять э, спазматические, судорожные э, движения. Мы понимаем, что это его характер афериста, потому что аферист должен все время быть э, в движении, он должен все время мельтешить. Он не должен дать вам возможности э, его проанализировать. Да, то есть он все время должен что-то изображать, чтобы привлечь ваше внимание и сбить вас с толку. То есть он хочет все время сбивать с толку. Это и есть одна из основных черт аферизма, потому что, потому что вы, он вас сбивает с толку аферист, и вы не знаете, что о нем думать. Вы теряетесь, да, какой он человек, что он за человек, потому что он все время... Он все время меняет маски, он все время другой. В этой ситуации это, конечно, я бы сказала, Харакири, но это, конечно, иронично, потому что он никакой не самурай, он не благородный рыцарь. Это просто человек, потерявший остатки рассудка, хотя не уверена, что у него когда-то был такой орган, потому что ничто об этом не напоминает. И вместо того, чтобы удалиться со своими советниками и для начала проанализировать ситуацию, он сразу после этого грандиозного скандала, вселенского скандала, который он учинил, он отправился на Fox News. Естественно, это было, я предполагаю, это было абсолютно спонтанно. То есть, естественно, они заинтересованы в шоу, им нужно зарабатывать деньги. И он не успокаивается, он идет в эту передачу на Fox News и на совершенно ужасным это я даже не могу сказать что это английский язык да? он говорит по-английски глаголами в инфинитиве допустим я иду в белый дом да? он говорит я идти дом белый тут приблизительно так да? то есть он не владеет английским языком зачем он соглашается на это интервью, совершенно непонятно, потому что концептуально это провально, то есть он выглядит как человек не только обезумевший, но также невероятно наглый, Але найбільше розчарування росіян знаєте яке вони ж минулого тижня розпускали мій любимий вкит. Я прям не можу. Про те, що в Америці буквально страпу тільки зійде президент Зеленський і його одразу заарештують. Але ой, не вийшло, не вийшло і вийти не може. Але на цьому заспокоюватись пропагандисти навіть і не збираються. Он царі вже розповідає, що Сполучені Штати Америки ведуть санкції проти оточення Зеленського. Це оточення хто дружина, діти Андрій Борисович Єрмак. Здається, що ні каже царьов про те, що медійний образ Зеленського будуть продовжувати вбивати. Я дико перепрошую, але здається, що рейтинг президента Зеленського чи його підтримка, чи симпатії до нього вони абсолютно не пов'язані з американцями. Судячи із тих опитувань, які проводились на американському телебаченні, американці нині починають симпатизувати президенту Зеленському більше, аніж Дональду Трампу. Ну а ще царьов розповідає про те, що кожен політик, котрий простягає руку Зеленському, має гидувати, не подобатись йому все це. Але здається, що в нас Кожного тижня ми вже втомились приймати гостей у Києві, які їдуть і їдуть, обов'язково простягнути руку президенту Зеленському. І я знову задаю риторичне питання. А що там із руками винного злочинця Путіна? Кого він там нещодавно? А, точно, премєр міністра М'янми зустрічав? Оце так рівень. Ми зараз будемо бачити. Возможно, мы сейчас увидим санкции против окружения Зеленского. Возможно, дело погибшего американского журналиста сейчас станет еще более насущным. Его начнут все вспоминать, об этом начнут, начнут говорить. И медийно образ Зеленского будет продолжать убивать. Его и так хорошо опустили сейчас, Зеленского. Но, но еще не настолько. Должно быть... Трамп может поставить перед собой задачу так, чтобы каждый политик, который протягивает руку Зеленскому, думал о том, что на руке Зеленского кровь от американского журналиста убитого, от погибших людей. Вот, вот до такого должно дойти. Собственно, такие действия, как война, это деньги. И, на ваш взгляд, вот Европа потянет? этот вопрос. А что может не потянуть? У Европы нет патриотов. Европа может обеспечить Украину стрелковым оружием, может обеспечить снарядами, патронами. В общем-то, это Украина может продолжать за деньги покупать беспилотники у запчасти для беспилотников у Китая. Сейчас 85% Процентов потерь на фронте это беспилотники. Будут проблемы с патриотами. Но Германия наращивает производство и Ну, и, в общем-то, за счет ракетных обстрелов выиграть войну невозможно. Что касается средств, то, конечно же, у Европы очень скудные. Надо не забывать о том, что если встанет вопрос ребром, они начнут разрывать арестованные золотовалютные резервы России. Но это очень серьезные последствия для самого Европейского Союза. Это даже не мое мнение, это мнение тех же специалистов и руководителей Евроклира, которые предупредили, что последствия могут быть фатальные для финансовой системы зоны евро. Ой, просто господи, алена, ведь деякие пропагандисты, зет блогеры, Яким чином опинилися на нашому боці, я взагалі не розумію. Вони що хочуть мій останній хліб забрати? Мовляв, Трамп на переговорах себе поводив жахливо. Він навмисно не відповідав про жодне питання щодо гарантій безпеки, аж на правду це і є основа основ. Єдине, що хоче президент Зеленський, найважливіше, що чекає українське суспільство, це пояснення. Чому ми маємо погодитись на все, якщо ніхто не гарантує, що Путін через тиждень, два місяць чи рік розпочне нову агресію проти нас? Але пропагандист Калашніков каже, що президент США підігравав самому Путіну і таким чином втратив своє обличчя, І це правда. Якщо подивитися на ілюстрації на обкладинки всіх західних медіа, то вони катком пройшлись по Трампу. Трампу не вдасться бути нейтральним. Світ такий чорний або білий. ты або на стороне Украины, або России, и час уже визначатись. Трамп вел себя, ну буквально как шут гороховый, как действительно аналог такой смягченный Бориса Николаевича Ельцина, можно сказать, что подал какую-то деменцию, Зацикливался все на войне с Байденом, все время к Байдену возвращался, не ответил, в общем-то, ни на один, надо признать, уместный вопрос по существу. Зеленского, помните, вот Зеленский говорит, а где гарантии безопасности, а почему Украина должна платить, а не Российская Федерация. Вот. Будут ли использованы те самые валютные резервы заморожены и так далее, и тому подобное. И вообще, с точки зрения многих, я думаю, и демократов в США, и европейцев, вот и других наблюдателей в мире получилось, что президент США подыграл Владимиру Владимировичу Путина. Вот. И вообще он, в общем-то, получается, что он потерял лицо, ну, как же он также уже хвастался, что он закончит войну. И подпишет очень выгодную сделку. Ну, и войну закончит, так сказать, миротворчество не получилось ну, пока еще. И сделки по своими минеральными ресурсами Украины как говорится, не подписано. И, опять же говорю, в старой логике Трамп может получить проблемы с частью республиканской партии. Они могут, собственно говоря, поднять вопрос о компетенции президентства. Но это, что называется, со старой точки зрения, вот потому что то, что происходило, на то, что происходило, можно посмотреть уже в новых реалиях, вот в реалиях трампизма, который крушит Глобализм, который отстаивает там, изоляционизм, национальную точку зрения США. Вот. И тут можно предположить, что Трамп не мог не понимать, к чему может привести пресс-конференция перед переговорами, а не после. То есть он специально сделал именно так. Это хороший повод сделать то, о чем мечтает Трамп. Это сбросить Украину, украинскую войну, как балласт. Как бесполезный балласт, ну заодно с Евросоюзом, соответственно, возитесь сами. Зачем? Чтобы не возиться с этой очень сложной сделкой, с этим заключением мира и прочее-прочее. Вот это принимание пришло, что там все очень-очень сложно, что за сутки там и даже за сто дней можно не закончить. І на цій високій ноті, друзі, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. А ви не забувайте нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачений. І звісно, донайте заради нашої спільної перемоги. Підтримуйте наш збір для 47-ї бригади. Посилання на цей збір, яке завжди, в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.